апреле 1945 года нас освободили наши войска. И мы оказались опять на территории Польши, где уже были в комендатуре. И в июле 1945 года приехали в Белоруссию. Но это очень кратенько. И хотелось бы вам сказать, что дай Бог, чтобы на нашей Беларуси никогда не было войны. Мы уже с вами живем 80 лет без войны. И пусть ее никогда не будет, чтобы никогда дети не страдали, чтобы у них всегда было детство, которого они заслуживают, и чтобы не отнимали детей у матерей. Праздника Победы в Великой Отечественной войне тяжело. Очень тяжело далась победа нашему народу. И не было семьи, которую бы не затронула эта война. 22 июня 1941 года началась Великая Отечественная война. Прервалась мирная жизнь людей. Началась всеобщая мобилизация на фронт под лозунгом «Родина-мать зовет». Приняла удары на себя. Брестская крепость героически стояла насмерть. Ветер тихо тронул широты, и живот возникает из души. Так смогу ли ночного крылья быть с тобою до раницы я? Беларусь моя, сторона ты моя, светлорусая, партизанская сторона, ты на свете такая одна. Беларусь моя, сторона ты моя, светлорусая, партизанская сторона, ты на свете такая одна. И за нашу свободу в ответе и молодые, и старики, женщины, подростки, дети, где-то на маленьком полустанке за тысячи верст от войны грузили на платформы пушки и танки с путевкой на фронт, на защиту страны. Казалось, какие еще песни, когда идет война, кругом горе. Песни нужны были всем. Солдатам песни помогали в трудные минуты, а тем, кто их ждал, вселяли надежду, что близкие, родные вернутся к ним.
летать. И за каждую улицу, каждый дом погибали товарищи. Много их осталось лежать в той окровленной кровью земле. Находились на позициях солдат, видели все своими глазами, потом вдохновленные они тут же сочиняли песни, которые артисты исполняли прямо перед боем, во время привала, на отдыхе. И одна из этих песен «Катюша». Помогайте, пожалуйста, ребята, не знаете, как это? Расцветали яблони и груши, поплыли курманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над рекой. Поем! На высокий берег над рекой. Выходила песню заходила, поем, поем! Такой грустный. Играет виноград. Всей стране в тылу врага действовали партизаны. Они наносили вред врагу, подрывали мосты, спускали под откос поезда, убивали фрицев и создавали партизанские сейфы. Читали и перечитывали письма своих друзей. Над незадачливым соседом шутили мы по простоте. Крутил пластинку он совета на безымянной высоте. И вот однажды парни наши под звон задиристых гитар ему пропели: «Эй, папаша, смените свой репертуар,
Он вышел к нам в шинели старой, сел рядом с нами на скамью. А ну-ка, дай, сынок, гитару, я песню памяти стою. Она гуляла по земле, над Мадридом ухали снаряды, Барселона рушилась в огне, а война взрывала полустанки, а война деревни жгла в огне, и ползли по всей Европе танки с черными крестами на броне. А мальчишки жили по соседству и встречали за весной весну в 41-м, распрощавшись с детством, полюбили девушку одну, полюбили Верку, недотрогу, полюбили так, как, может быть, только первой любовью могут юноши девчонку полюбить. А война уже ломилась в дверь, вся в крови, в развалинах, в пыли. Застегнул солдатские шинели, оба Петьки улыбнулись Вере. Понимаешь, надо, мы пошли. И ушли солдаты в ночь бездонную, знамя песни унося с собой. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой. Эх, солдатская дорога, пыльный ветер бьет в лицо, ищи верную недотрогу, фронтовое песнецо. Мы здесь с Петькою воюем, бьем фашистам наповал, где приляжем, там ночуем, где присядем, там привал. Дело наше непростое, фрицы злые, как сатана. Нам медали с Петькой дали, обещают ордена. Только дело не в наградах. Ордена само собой. Высоту нам взять бы надо. Бьют весь день оттуда гады. Нынче трудный будет бой. Но одно мы знаем точно, через смертную черту. Верь, родная, этой ночью мы пройдем на высоту. Вновь труба трубит тревогу. Припомнить больше я не смог. Металась смерть над головою. Казалось, даже как стальные, как будто к нам неведом страх, как будто с нами вся Россия шла в атакующих боях, как будто все ее дороги сошлись на огненной черте, как будто все ее тревоги сошлись на этой высоте. За всю войну такого боя припомнить больше б я не смог. А Петька, Петька, что с тобой, вставай! Ну что же ты, браток? Вставай, ты слышишь? Танки будут. Вставай! Но он не встал. Сражен осколком, лежать остался в темноте у незнакомого поселка на безымянной высоте. Еще до встречи дышала разлука, а все же о тебе я вижу сны. Да разве мы прожили друг без друга, мой милый, если б не было войны, мой милый,
б не было войны. Не ждала, говорит, улыбаясь жене, и, взглянув по-хозяйски кругом, замечает чужие глаза в тишине и другого на месте своем. А жена перед ним ни жива, ни мертва, но как был он в дорожной пыли, все поняв и не в силах придумать слова, поклонился до самой земли. За хорошую душу подруги не мстят и не мучают верной жены, а с войны воротился не просто солдат, не с простой воротился войны. Если будешь на Волге, припомни рассказ, невзначай загляни в этот дом, где напротив хозяйки в обеденный час два солдата сидят за столом. Почему мы вновь и вновь вспоминаем о минувшей войне? Потому что беспокоимся о будущем. Мы должны помнить о прошлом. Это наш долг перед мужественными защитниками прошедшей войны. Ощутить ответственность перед памятью этих людей. Склоним голову перед величием их подвига. Они никогда не забудутся нами. Помните, через века, через года помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны, хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет. Помните, во все времена бессмертной земли, помните о погибших, помните, к мерцающим звездам ведя корабли, помните. Встречайте трепетную весну, люди земли, убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью наполните. Но о тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Поклонимся, друзья! Это день победы, порохом дрова. Это праздник, сединою на висках. Это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Уважаемые друзья, для вас исполнили стихи и песни военных лет ветераны Ленинского города Могилева районного совета ветеранов. Ведущая Людмила Генцарева И Наталья Шайтанова. Спасибо вам за внимание. Мирного вам неба, друзья! С праздником, самым лучшим праздником Победы! Всех вам благ, отличной учебы! И мы надеемся, что у нас растет прекрасное поколение. Ребята, дорогие, минуточку внимания. Вы живете в прекрасной стране. Вам предстоит защищать этот мир. И я от имени малолетних узников прошу вас, чтобы вы достойно выполняли вот эту миссию.
Помните о тех, кто уже никогда не придет. У нас не было детства. Оно у нас отняли фашисты. Каждый 10-й, который был угнан с нашей белорусской земли, не возвратился. И только единицы возвратились. Вот Галина Ивановна повезло, мне повезло. Тоже я возвратился, как говорится, живым. Поэтому нашими военными успехами будьте достойны тех, которых нету. Спасибо.